Так, Суицид Рэйчел Фостер, канал Gentleman Play, часть 4. Погнали. Вазончик. Ёлка, ла-ла-ла. Что-то под елкой есть, что? Документируем. Here I am. Я You слушаю. still Ты there? еще здесь? Where else should I be? Где еще мне быть? Сегодня сочельник. Если не Home? знаем, значит надо I так wouldn't дома. miss Nicole's amazing Я adventures in the что-нибудь remote променяю mountains удивительное for приключение anything. Николь в дальних Irving, горах. Ирвин, don't tell не me говори, you're что staying сидишь on на just линии for только me. из-за меня. Go! Иди. I promise Обещаю, not до to get конца into ночи any я trouble for the буду rest of the лезть night. ни в какие неприятности. I already told you. Я уже сказал, я буду I'm с тобой. sticking around till you Пока get ты с closure. ним не разберешься. Ну, он Thanks. моя шиза. 100%. You always do that? Ты всегда Do what? это делаешь, что именно? Worry about every Беспокоишься desperate из-за каждого stranger that knocks on your door. незнакомца, что стучит You're no в твою дверь. stranger. Это не про тебя. Мы никогда не встречались даже. Пытаешься мне что-то сказать? Блять, ну... We've never met, Мы Irving. никогда не встречались, I Ирина. can't Я even даже не picture могу your представить face. себе твое You've лицо. been Ты a была part of this неотъемлемой place since you частью were этого born. места с самого You своего belong рождения. Well, Ну, I я thought думал, I что left оставил all все это позади. this Возможно, мне behind. еще Maybe нужно I still have многое a ways сделать, to чтобы go по-настоящему освободиться. to be Ну да, free. хотя бы You're making сама progress. собой не разговаривать. 2 Прогресс days ago, лицо. you would have skinned me alive 2 дня if I'd назад called ты you a меня country заживо bumpkin. освежил. Так. Может быть, как-нибудь сейчас. Может, то что? Сейчас. What tells you I'm not sharpening my Так, knives может, this я very сейчас, minute? может... It's good we're В just таком talking случае on я the рад, что phone. мы просто говорим по телефону. Listen, is this Слушай, это устройство, это contraption правда really a телефон? phone? Больше It похож feels на like a помесь детской walkie-talkie рации и slash дефибриллятора. defibrillator. It's a real phone, Это and настоящий trust телефон, me, и поверь in a мне, few через years, несколько лет такие everybody will будут у have one. всех. You Все think? станут ёбнутыми, думаешь? It's easier for me Мне to believe проще in ghosts поверить than в to призраков, imagine чем people being представить, что hounded человек by a согласится phone после when этого they're искать out and свой about. телефон, куда бы он ни ходил. Я рад, что он у нас есть, иначе wouldn't have met я с you without тобой it. не познакомился. Ты приударить за мной решил? Так, Irving, Ирвин, are you ты hitting что, on me приударить by за any мной решил? chance? No. Нет, ты What что? are you? I mean, it's Это just просто I твоя шиза. Relax. I was kidding. Расслабься, я просто шучу. Никогда не can могу never tell понять, when you're kidding. шутишь ты или нет. Yeah, Даже шиза в it's one of my шоке, да. fascinating Это одна из virtues. моих удивительных черт. Аналогично. hold on a Подожди sec. секунду, Don't go anywhere, никуда. okay? Huh? Ну, ходи, красотка, Oh, достижение. You have a good night И too, вам Miss доброй Flattery. ночи, мисс Merry Christmas. Флэттери. Счастливого Рождества, доброй ночи, дорогуша. Here I am. To be honest, I never thought I'd spend Честно говоря, я Christmas никогда не like думал, что this. так буду проводить Рождество. Sorry, Прости. I was На going off on меня another опять нахлынули flashback about the воспоминания, life и of ты чуть не Nicole стал Wilson. свидетелем нового Christmas жизни. Eve is the right time to Так, reminisce. канун Рождества, идеальное Yeah. время, да, я это тоже I get it понимаю. too. Yeah, Да, вот что испытал в That's конце what there всего, was кое-то in the странное end. тепло. there Какое-то was странное like тепло. a strange kind of warmth. Then it all ended. А потом все кончится Рождество. В Christmas 80-м of году мы 80. с мамой были у тети в Биллингсе. Me and my А mom were Леонард at был my aunt's здесь house in один, пока Billings. делал and вид, будто мне Leonard was нравится here on his тетин own. свитер, он и While I was она. pretending that I liked my aunt's sweater, he and she were. Nicole. Николь. They. Они. Hey. And a year later, she И killed год спустя herself. она убила себя и своего And what she was carrying, нерожденного too. ребенка. Don't be like that. Не надо так. There you have it. Такие дела это These are my то, memories, что я помню. and И ты слышал? hey, did you hear that? No. Нет, о чем What ты are you говоришь? talking about? Like a Какой-то clinking. звон. No. Нет, я ничего не I слышу. don't hear anything. Мне нихуя не Wait there. I показалось. definitely heard something. Определенно что-то слышал. Okay. Хорошо. Где звук-то? Сейчас нас будут, блядь, пугать. Вот это самое Рэйчел, я думаю. Так.
Мы же нихуя не боимся. Где, блядь, кто, блядь, шумит? Тут нет звука. I wanted to Я tell хотел you тебе something. кое-что сказать. Not now. I heard a Но я sound. сейчас слышу Something что-то familiar. знакомое. Listen, I've had this Послушай, я in my давно head уже for об a этом while. думаю. I don't know. Не знаю, I я словно seem ощущаю to sense a какую-то sort of взаимосвязь. chemistry. Пытаешься мне что-то сказать? Are you trying to tell me something, Irving? Something Наверное, это embarrassing, что-то maybe? неловкое. I can understand that you Я могу can't stand the понять, sight of the тебе Timberline, невыносимо смотреть not на even on a Тимберлейн, postcard, but даже на открытках, но для меня for это me важно this is благодаря important. этому It's месту. given me Я the chance You've to been a meet. lot of help, Ты and мне I'm здорово happy помогал you're все here, это but right время, now но I need to сейчас figure мне this out. нужно кое с Sorry. чем разобраться, прости. But somehow it В would be общем, было nice бы if неплохо после after всего this этого whole встретиться, thing лично we could выпить. meet in Если я вдруг, person, have a забегая drink. вперед, скажи, I я mean, if I'm пойму. going too fast, just say no. So probably. Irving. Ирвин, I know it's я ridiculous понимаю, это to глупо ask out приглашать someone you've куда-то never человека, even которого seen, никогда but даже не видел, people но get close люди in ведь lots of могут ways. сблизиться по-разному. Пожалуй, на. Please. Shh. Прошу тебя тихо. Okay, maybe Ладно, I может crossed the быть, я line. пересек Sorry, I'm черту, a прости, klutz иногда я веду sometimes, себя and как Irving, настоящий мудак. please, Ирвин, shut пожалуйста, the заткнись fuck к up. матери нахуй. Так, Thanks. спасибо. Listen, we'll get back to Слушай, мы this. это But now обязательно just give me вернемся. time Но to figure сейчас out дай мне, where the пожалуйста, sound is пару coming секунд from. I'll разобраться, call you откуда back. идет этот звук. Я I- перезвоню. Sure. Конечно, прости. Sorry. Так. Ну. Где ты тут? Дай нам знак. Ну тут. Чё шепчешь? Дай нам знак. Irving, you hear me? Ирвин, ты меня слышишь? Господи, мать твою. fuck's У нас sake. ачивка охотник за привидениями. Мы в фасмохобии, блядь. Так. Hey, sorry I didn't Эй, answer. I прости, was что-то не получилось busy. ответить. Сколько Oh, всего там, никаких no проблем, все в problem. порядке. It's Ну так fine. кто-то базарил. what do you want to tell me? Что тебе хотелось мне рассказать? Я слышу какие-то звуки. It's this microphone. Это микрофон, иногда он Sometimes it ловит какие-то captures звуки. sounds. What sounds? Какие звуки? Whispers. Шепот? Could be a draft of Возможно, crawl сквозняк в spaces. одном из лазов. В Hotels full of гостинице them. их полно. Yeah, sure. Да, Sorry. конечно, прости, не I didn't хотелось mean to тебя worry you. тревожить. Heads up. Будь and начеку, if you если sense trouble, just почувствую let me опасность, know. дай мне знать. Ну, блядь, уже тут давно в опасности, ну. Говори. Дай нам знак. Может, надо выйти, нахуй? Так. Ага. Ага, блядь. Ага, собака. Где ты? Дай мне знак. Ты здесь? Дай нам знак, нахуй. Обоссышь. Ты добрый, злой. Поговори со мной. Мы играли, мы все знаем. Так. Газ, бустес. Надо было какая-то хуйня пугать, поди. Дай нам знак. Знаю, ты здесь, сука. Я тебя найду. По-любому в этой призрачной хуйне, блядь. Чё столько влияния призрака, блядь, усилилось? Ну съебываться мы, если что, не можем. Мы идем на звук. Сюда? Не сюда. Не сюда. Где ты, падла? О.
Надо идти глубже. О, почти стрелка нахуй. Вот это. Здорово! Надо на дискотеку. Микрофон. Здорово, заебал. Ну, говори. Хуепутало. Ну пизда, ну тут зашкаливает. Не могу. Found anything? Нашла I что-нибудь? can't hear that sound Больше я anymore. этот звук не слышу. It's easy Когда to сидишь freak в таком out when полной you're on решимости, your не own up просто there. держать себя в руках. Может быть, ты и прав. Надо здесь все дезинфицировать. Не, может... Ну, хуй знает. Короче, может, ты и прав. Maybe you're right. Может, ты прав. Who Как knows? знать, But но это было it seemed так so похоже на то, similar что to я how I remember помню. it. Hey, don't Пока think about it лучше об anymore. этом не думай. If it Если comes back, вернется, we'll мы try and постараемся figure it во out. всем разобраться. You know, for a second it was Знаешь, nice в to какой-то imagine момент that the мне было past даже could come приятно back like думать that. о прошлом моментах. We always had a party on Мы всегда December устраивали праздник 23rd. 23 декабря. Maybe you heard about Может it? быть, ты об этом It's pretty слышал? well known Это in было the county. достаточно большое событие для своего округа. Sounds Звучит amazing. здорово. You should have Жаль, ты seen the не видел ballroom back танцевальный then. зал тогда. I can almost picture it. Могу себе представить. The last time Rachel's Последний раз, family was когда there, семья Рэйчел была здесь, Reverend Foster преподобный Фостер был wasn't as sullen не as так usual. угрюм, как обычно. And your А parents? твои родители? My mother had Моя мать eyes глаз only не for могла Leonard, отвести от Леонарда, а and он he, видела, как I пристально он saw he смотрел на wouldn't ту stop девчонку. staring at that girl. Rachel. Рэйчел. She Она говорила и talked двигалась and с moved with the изяществом и grace and уверенностью confidence взрослой of an женщины. adult. На ней было She платье wore a с банком на dress with a спине, она bow on была the так back. красива, само She was совершенство. so Вот дьявол. beautiful. Перед нами разворачивалось начало страшной трагедии, а мы открывали It was the шампанское. beginning of the end, and we were breaking out the champagne. Бывает. Nikki. Ники, я... Sorry, Прости, I'm меня тут becoming a что-то freaking совсем nostalgic up ностальгия here. одолела. Well, I can't Так, hear that больше sound я anymore. этот It's звук не gone. слышу. Он исчез. Пойду, I'm gonna look around посмотрю еще again, and разок then и I'm ложусь going to спать. bed. Be careful. Будь осторожна. Так, блядь. Ну мы вроде там это... Пообщались, значит, сейчас что-то должно быть, блядь. День 8, блядь. Эх, я думал, сейчас мы будем смотреть что-нибудь. Today Age. Так. Один зритель смотрит меня. Привет. Опа-на. Нихуя себе. Что такое началось? Блядь, сон. Курлык-курлык. Моргнул. Пюпитир. А что мы тут делаем, блядь? Собственно. Где фонарик мой? Орг, орган. Кто там, блядь? Покажись. Кто здесь? Блядь, суки, блядь, вас слышу. Суки, блядь. Всякие, блядь, полтергейсты. Ну я понял, я знаю дорогу. Я знаю, как отсюда съебаться. Как мы вопрос тут оказались, блядь. Если мы, блядь, уже лунатим, то это, блядь, не есть хорошо, нахуй. Заводим машину и время съебываться. Он же уже сказал, что можно съебаться отсюда. Что нехуй делать больше. Ёбаный детектив. Ага, ага. Ага. Я пиздую наверх. Я ебал. Так, а что у нас по заданию вообще? У нас нихуя нет. Ни заданий, нихуя. Так. Тут где-то это прям. Вход в эту хуйню. Ага. Ага. Гостиница. Бля, ребят, я хочу съебаться. Отсюда. Желательно. Желательно к себе в комнату.
Какого хуя я просто там оказался? Так. Нахуй, нахуй. Где, блядь, мой, сука, фонарик, нахуй? Сейчас будет прикольно, если мы играем за зарипнутую девку, и мы типа призрак. Чем такие себя найдем сами. Это будет интересно. А что, блядь, мне, собственно, нужно, блядь, сделать? Ну. Типа, блядь, догадайся. Или, блядь, что? Ни фонарика, ни хуярика. Где мое все добро, блядь? Пидорасы спиздили. На 8-й день, блядь, все проебать. Говорили в армии, блядь, форма одежда 8. Что спиздили, то и носим. Но у нас все забрали, ну. Так. Очень жаль. Очень жаль, очень жаль. Пойдем у этих камеру возьмем, будем как в Outlast'е ходить. Можно? Так. О, блядь, опять какие-то блики, блядь. Звуки. Звуки, стуки, блядь. Кто здесь, на? Могу я взять? Могу я взять, блядь? Камеру дай. Хочу. Что-то. Ну, пойдем снимать. Какая-то хуйня. Где мои вещи, блядь? Мазафаки, блядь. Меня никто не... Блядь, надо съебывать нахуй. Где машина? В пизду. Пошло все нахуй. Как-то вещи проебал. Хуй пойми, где оказалось, блин. Ужасно. Надо нахуй рвать отсюда когти. Я умываю руки, блядь, пизду. Какой-то, блядь, секте, блядь, очнулся. Так, я нахуй съебываюсь. Можно? На лыжах, блядь, пойду в ночь, нахуй. Чё и, блядь, ночь, нахуй. Так, ну мы-то, блядь, знаем, нахуй, все, да, где? Здорово, блядь. Ladies and gentlemen. Где, сука, мои вещи? Но ты. Рисунок, блядь. Ну я смотрел, нет тут нихуя, блядь. Да ну нахуй. Блядь, серьезно, нахуй. Не, этот пидор не звонит. Позвони ему. Как бы, какого хуя? Где там есть этот, блядь, верстак, ёбаный? Так, там это тоже проход, блядь, на армию. Блядь, мы знаем все. Уже, блядь, как дома, нахуй, просто. То здесь, блядь, открыто была, ну. Нихуя никого нет. Так, я хочу, блядь, найти машину на самом деле. И пробовать съебаться нахуй отсюда. Сейчас будем пробовать. Получится, не получится у нас. Свет, блядь, моргает. Ну. Можно я съебусь? Да. Окей, блядь. Раздевалка. На лыжи нахуй. Кто там шароебит? Понятно. Звуки, стуки. Так. Бери нахуй лыжи, блядь. Старые нахуй. Новые.
Блять. Вот дерьмо-то. Так, котел пойдем глянем, что там по котлу. Возьми нахуй молоток, блядь. Узел лакомки. Блядь. У меня один вопрос, нахуй. Где, блядь, вещи? Гидравлический насос. Нормалды, все работает. Ну, блядь, и так ничего не работает. Что нам, блядь, нужно делать? Либо нам в церкви что-то, блядь, нужно делать, документировать. Я так быстро оттуда съебался. Нам надо было ждать. Еще. Все, блядь, работает. Так, радиоприемник давай. Так, радио. Нет. Так. Какая-то хуйня. Все. Съебусь. Можно я съебусь? А там что-то свет. Ничего, все выключу. Можно что пощупать? И что такое? Лопата. На рубильник мы щелкали. Блять, как бы нихуя нет. Ну нахуй, только мупир. Электричество не игрушки. Тапки новые. 22 тапки. Фух. Может, все из-за этой ебаной лампы, которая из самой первой серии неисправна. Ее починить и не будет никакой хуйни происходить. В машине нихуя нет. Не взять нельзя. Тимберлейн ебаный, блядь, после. Welcome, блядь. На лук попадаем. Ага. Так, и тут мы были, блядь. Были. Было. Но прошло. Воу-воу-воу. Пойдем обратно, хуй, блядь. Хули, блядь, дай нам знак, там. Где, сука, мои вещи? Блядь, нихуя, блядь, уже не смешно. Весь, блядь, ёбаный дом обошел. Где, блядь, вещи, нахуй? Святой образ, Иисус, блядь. Что ты мне, блядь, хочешь тут, чтоб я, блядь, сделал, блядь? Молитву, блядь, прочитал, ну. Мешки, блядь, ну спать ложись. Туда съебаться нельзя. Бутылка, нахуй. На бутылик надо кого-то? Что, блядь, мне надо сделать? Присесть послушать, на. Проповедь, на. Чё ж тут посмотри, сука, нет фонарика. Вот дерьмо. И тап не работает, ни карта не работает, нихуя не работает. Орган, давай по пеликам я сыграю. Я охуенный музыкант. Метелкой тут убрать все. Ну чё, что хочешь, блядь, от меня? Никого тут нет, блядь, ни вак, ни... Бревно вот этого какое-то пизданулось тут. Так, ладно, смотрю, есть ли нет. Так. Ага. Ну и что, блядь? Что делать дальше? Бутылку. Открой. 3, 4, 2, 1. Нихуя ничего не работает.
Короче, пошли на ту хуйню, которая закрыта. Ну, что тут лежит? Лавка еще одна. Окно. Блять, ну я вроде все посмотрел, блядь, просто. Не знаю, короче, пойдем на 3-й этаж. Глянем, что там может быть. Что? Что? Нет звуки, блядь. Ну, будет котла, наверное. А может вот этот все-таки, сука, проход? Ну, похож на проход, пиздец как. Я думаю, что это проход на самом деле. Так, потом мы узнаем попозже. Может, стиральные машины также. Я особо не терся никогда. Что такое? Носочек. Так. Расписание. Тушитель. Вот дерьмо, блядь. Может, телефон надо найти, позвонить? Как вариант. Так, что за дверь? Так. Вещи. Хуещи. Дует оттуда нихуево. Санта, вылезай. Костер для ведьм. В гостинице, нихуя себе. Уф. Красное украшение. Связь с внешним миром, блядь. Связываемся, блядь. Хьюстон, блядь, у нас проблема. Так. Блядь, книжки, блядь. Нет, твою люсьенс. Пойдем бродить нахуй. Это куда? Все, блядь, бери, блядь. Альпинистскую снарягу. Дискет. Автомат. Мишень. Саймон говорит. Что Саймон говорит? Ладно, может, такая такая. Блять, Саймон какой-то. Так. Мы зайдем сюда. Алло, блядь. Почему не могу позвонить? Блять, ну весь дом обошел, отрыли просто. Ага. Ну это хуйня. А тут тоже есть эта хуйня. Хуяк. Но это вход туда, блядь. Я съебусь. Съебусь. Что, еще дверь? Так. Хуяк. Домики. Не, ну это какая-то, блядь, хуйня, 100%.
Ребята, где мои вещи, нахуй? По-любому где-то, блядь, раскидал. Что просто, блядь, мне нужно сделать? Либо я уже, блядь, призракой, как еблан, блядь, брожу по дому. Меня уже рипнули, блядь, возможно. Ни задачи, ни хуячи. Ни хуяшеньки, блядь, нет. Спиздили мой полароид. Блядь, дверь не работает. Давай тут вот очистим сектор тоже. Тоже дверь не работает, не открывается ничего. Вот отсюда. Так. Ёбаные индейцы. Мне бы, кстати, где индейцы, надо сходить, посмотреть. Так, ладно. Нихуя нет. Но я думаю, нам надо сдавать туда. Наверх. 108. Эх, блядь. Да, не работает. О, закрыт какого хуя. Было все, блядь, открыто, на. Это лютая хуйня какая-то. Не поймешь, что делать даже. Тут есть вот наверх проход. Когда не ходил. А, во, не сразу. Чик. Вот, пойдем туда, где хуёво. Течет. Пойдем сюда. Запечатанная дверь, но почему болторезом не могу ее открыть? О, осмотр можно позже. Так. Ну тут, блядь, воды пиздец. Откроется ли какая-нибудь дверь? О. Это что за, блядь, спиритическая, блядь, хуйня, там записи. Так. Квитанция. Бля, уже заебался бродить, нахуй, честное слово. Понять бы, что делать. Какого хуя мы очнулись в ебаной церкви? Так, ну тут вроде мы все сделали. Вот раз, два комнаты не открывается, плесень. О. Так. С другого захода зашли. Метель воет. Стеф онли. Тоже какое-то помещение. Наверное, текстурировал. Так. Сюда нельзя. Это, блядь, звук был тут или, блядь, где? Я даже что-то не пойму, что за хуйня. Стучусь, долблюсь. Вот эту дверь я не проверю. Короче, идем к индейцам, на музей, блядь. Птичек, блядь, слышу, заебись, на. Все это шизулики, нахуй, 100%. Страж. Защищай меня, картина. От целого вождь Семеновых, блядь. Вазочка. Есть что? Индийская ваза. Чай. Индийский чай. Короче, такое. Бля, тут темно. Так. Где мой фонарик, гондон? Блять, нихуя не смешно. Куда, блять, проебались вещи? О, тут я не был. Куда проход нас ведет?
А, это ведет с этого, с третьего этажа-то. Туда-сюда. Ну ладно, тут я был. Короче, такой тактический ход. Блять, уже всю дорогу запомнишь. Отрыли просто. Так, тут мы пробовали открывать. Звук был? Или что? Блять, надо потом пересмотреть нахуй запись. Это были реально звуки? Или, блять, мне кажется, нахуй уже, блять. Какая-то хуйня. Так, туда куда-то вниз. Тут куда вниз. О, давай. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Такая вот хуйня. Открывай дверь, что не открывается. Открой нам дверь. Дверь не открывается. Крайне странная хуйня, ребята. Это у нас 8-й день. Вот телефон. Можно, блять, я позвоню кому-нибудь. Дзынь-дзынь, позвать кого-нибудь, вино. Так. На рецепте ничего не валяется такого нужного. Так. Ладно, на этом мы остановим свою запись. Продолжим в следующей серии. Всем подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.